Чтобы понять механизм землетрясений, геологи готовятся пробурить самую глубокую морскую скважину и добраться до мантии. Ну а пока же самая глубокая земная скважина находится на Кольском полуострове. Ее начали бурить 40 лет назад. Получилась шахта 12 с лишним километров. Проект был научным, сделано серьезное открытие, но самая неожиданная находка взбудоражила весь мир. В шахту якобы был опущен термоустойчивый микрофон, и буровики услышали леденящие душу звуки. Они напоминали крики и стоны. Проект моментально окрестили «Дорогой в ад». О секретах и мифах Кольского подземелья Павел Зарубин. Сейчас сюда невозможно даже проехать. Дороги заметены. Последние кадры, сделанные на месте некогда самой знаменитой в мире буровой установки. Ржавые трубы, разбитые стекла, развалившаяся крыша и люди, работа которых заключается в уничтожении научной гордости. Этот хлам должен быть убран. Пожалуй, только в современной России хламом могут назвать оборудование, установившее рекорд и заслужившее место в книге Гиннесса. В советские времена об этой установке снимали документальные фильмы. В суровой тундре Кольского полуострова мастера-буровики соорудили установку для бурения сверхглубокой скважины. В 70-е космос уже был достаточно освоен, и хотелось увидеть, какой же он подземный космос. Выбрано самое интересное с геологической точки зрения место – Кольский полуостров. Он расположен на так называемом Балтийском щите. И началась операция, каких в истории человечества не было. Рекорд за рекордом, километр за километром. Бур буквально вгрызался в самые глубинные недра планеты. К середине 80-х уже 12 километров. Откровенно говоря, это был шок. Потому что в тот период самая глубокая скважина была в Соединенных Штатах Америки. Этот керн пришел к нам с глубины в 12 километров. Никто в мире не держал еще в руках подобного образца. С каждым сантиметром Кольская сверхглубокая просто переворачивала все представления ученых об истории планеты и строении земной коры. Стало понятно, что Земля возникла аж на 1,5 миллиарда лет раньше, чем считалось, что на огромных глубинах есть живые микроорганизмы, а континентальные плиты передвигались в истории планеты каким-то непостижимым образом. И в некоторых местах оказалось, что вообще одновременно соседствуют породы, образованные в ледовых условиях типа Арктики, и таких районах, которые находятся, допустим, в районах экваторов. Еще больше удивления вызвала температура земных пластов. Чем глубже, тем она выше. Это было понятно. Но никто не ожидал, что она настолько выше. Уже на глубине в 7 километров температура поднялась до 120 градусов. А когда бур дошел до отметки в 12, все вообще оказалось раскалено. 220 градусов. Возможно, именно это и послужило причиной появления леденящих душу слухов. Весь мир облетело сообщение. Якобы советские ученые копали и докопались до самого ада. Что они опустили микрофон и услышали человеческие крики, стоны, и буровую тут же прозвали «Дорогой в ад». А особо суеверные даже связали распад Советского Союза с работами на Кольском полуострове. У научного руководителя проекта просто разрывался телефон от звонков. Причем уровень, так сказать, этих звонков был секретаря обкомов партии по науке, первый секретарь обкома партии. И мы начали разбираться, и выяснилось, что действительно в финской молодежной газете опубликовано, что на Кольской скважине перебурили что-то невероятное, какие-то крики, возгласы. Это действительно похоже на акт, что какого-то черта подняли с долотом там и так далее. Мы провели целое следствие, вышли, в общем, на редактора этой газеты молодежной. Он говорит: а вы знаете, когда это опубликовано? Ну, знаем. Какое число, знаете? Да. А вы знаете, что это число у нас называется «День дурака». Но с тех пор все равно внимание к буровой значительно выросло. В этой пятилетке мы должны достичь 14 километров. Но ни 14, ни тем более 15, как это планировалось изначально, достичь не удалось. В 90-е из-за экономических проблем началось медленное умирание проекта, и в 2000-е от былой славы не осталось и следа. Но ученые, посвятившие этой работе всю свою жизнь, уверены, реанимировать скважину можно в любой момент. Все говорят: а сколько это стоит? А кто посчитал? А сколько стоит незнание? Это безобразие, самое настоящее. Ведь ствол шахты по-прежнему цел. Его можно использовать и дальше для уникальных исследований, прогнозирования землетрясений и буквально прослушка всей планеты. Ни одно секретное военное испытание в любой точке мира не осталось бы незамеченным. Но у российской науки и на это тоже нет денег. Павел Зарубин, Дмитрий Высоцкий, Екатерина Максимова, Владимир Турчанов, Андрей Митрохин. Вести.